Первый республиканский краеведческий форум Беларуси в рамках Года Малой Родины накануне объединил в Минске краеведов, сотрудников учреждений культуры, образования, науки и информации, студентов учреждений высшего образования, представителей общественных организаций со всех регионов страны. На базе Национального исторического музея Беларуси презентовали наиболее интересные краеведческие проекты выставки историко-краеведческой литературы. Ожидаемым для многих, в том числе и новополочан, стал конкурс на лучшее краеведческое издание за 2017-2019 годы. Как раз-таки в канун 75-летия освобождения Беларуси в Новополоцком музее развернулась масштабная работа по сбору информации и созданию уникального проекта «Память войны стучит нам в сердца». Действительно, новополочане откликнулись, и наряду с теми воспоминаниями, которые когда-то в 70-е, 80-е годы были переданы фонду музея, в 2019 году в фонды музея поступило порядка 20 новых воспоминаний о войне, и вот они легли в основу этого сборника. Биография, воспоминания и редкие фотоснимки 40-х и 50-х годов. Все это хранят страницы издания. За каждой из них личная встреча с ветераном, истории из первоисточников. Текст буквально пропитан событиями войны. Казалось бы, с виду небольшая книга хранит такую огромную ценность. Слова, мысли и чувства ветеранов. О них можно не просто прочесть, а пропустить сквозь себя. Еще раз осмыслить, почувствовать цену нашей победы. Равнодушными к строкам этих страниц не остались и жюри республиканского конкурса. Работа сотрудников Новополоцкого музея признана лучшей в номинации «Краеведческие издания к 75-летию Победы». Это не только музеи и библиотеки, это и такие, например, крупные издательства, как издательство «Беларусь». Поэтому конкурировать наравне с издательством «Беларусь», это да, было достаточно значимо и интересно. И поэтому где-то победа, возможно, была неожиданной, и приятной. Всего в конкурсе приняли участие 220 изданий со всех уголков Беларуси. Лучшие определены в 7 номинациях. Организаторами форума стали Министерство культуры Республики Беларусь, Министерство информации, Национальный исторический музей, Белорусский фонд культуры. Юлия Рубцова, Артем Табаков, телеканал «Звезда».